Что ж, звонит коллега, брат по цеху, говорит, форсунки новые, 277B Siemens, не проходят адаптацию. Ну ладно, окей, а в чем спецэффект? Детонация при высоких нагрузках. При нагрузках детонация. Ну, надо поставить, отрегулировать и откодировать заново и прописать код. Владелец не хочет, купил новое, говорит, их регулировать не надо. Ну то пусть скажет владельцу, хай ебется сам. Ну, все очень просто. Ну, не хочет человек делать, зачем? Ну, он привез запчасть. Ну, пусть сам теперь едет к тому, у кого покупал, и рассказывает, что у него здесь что не проходит. Логично? Вот и все.